15 мартабря. Дорогой, уважаемый, милая, но не важно даже кто, ибо черт лица, говоря откровенно, не вспомнить уже. Не ваш, но и ничей верный друг вас приветствует с одного из 5 континентов, держащегося на ковбоях. Я любил тебя больше, чем ангелов и самого, и поэтому дальше теперь от тебя, чем от них обоих. Поздно ночью, в уснувшей долине, на самом дне, в городке, занесенном снегом по ручку двери, извиваясь ночью на простыне, как не сказано ниже, по крайней мере, я взбиваю подушку мычащим ты, за морями, которым конца и края, в темноте всем телом твои черты, как безумное зеркало, повторяя. Север крошит металл, но щадит стекло. Учит гортань проговорить «впусти». Холод меня воспитал и вложил перо в пальцы, чтобы их согреть в горсти. Замерзая, я вижу, как за моря солнце садится, и никого кругом. То ли каблук по льду скользит, то ли сама земля закругляется под каблуком. И в гортани моей, где положен смех или речь, или горячий чай, все отчетливее раздается снег, и чернеет, что твой Седов, прощай. Узнаю этот ветер, налетающий на траву, под него ложащуюся точно под татарву. Узнаю этот лист в придорожную грязь падающий, как обогренный князь. Растекаюсь широкой стрелой по косой скуле деревянного дома в чужой земле, что гуся по полету осень в стекле внизу узнает по лицу слезу. И глаза закатывая к потолку, я ни слова, а номер забыл, говорю полку. Но кайсатское имя язык во рту шевелит в ночи, как ярлык во рду. Это ряд наблюдений, в углу тепло, взгляд оставляет на вещи след. Вода представляет собой стекло, человек страшней, чем его скелет. Зимний вечер с вином в нигде, веранда под натиском ивняка, тело покоится на локте, как марена вне ледника. Через 1000 лет из-за штор моллюск извлекут с проступившим сквозь бахрому оттиском доброй ночи уст, не имевших сказать кому. Потому что каблук оставляет следы, зима. В деревянных вещах, замерзая в поле, по прохожим себя узнают дома. Что сказать вечеру о грядущем, коли воспоминания в ночной тиши о тепле твоих пропуск, когда уснула, тело отбрасывает от души на стену, точно тень от стула на стену в вечеру свеча, и под скатертью, стянутым к лесу небом, над силосной башней, натертой крылом грача, не отбелишь воздух колючим снегом. Деревянный лаокаон, сбросив на время гору с плеч, подставляет их под огромную тучу. С мыса налетают порывы резкого ветра. Голос старается удержать слова, взвизгнув в пределах смысла. Низвергается дождь. Перекрученные канаты хлещут спины холмов, точно лопатки в бане. Средиземное море шевелится за огрызками колоннады, как соленый язык за выбитыми зубами. Одичавшее сердце все еще бьется за два. Каждый охотник знает, где сидят фазаны, в лужице под лежачим. За сегодняшним днем стоит неподвижно завтра, как сказуемое за подлежащим.
Я родился и вырос в Балтийских болотах, подле серых цинковых волн, всегда набегавших по две. И отсюда все рифмы, отсюда тот блеклый голос, вьющийся между ними, как мокрый волос, если вьется вообще. Облокотясь на локоть, раковина ушная в них различит не рокот, но хлопки полотна, ставень, ладони, чайник, кипящий на керосинке, максимум крики чаек. В этих плоских краях то и хранит от фальши сердце, что скрыться негде и видно дальше. Это только для звука пространство всегда помеха. Глаз не посетует на недостаток эха. Что касается звезд, то они всегда. То есть, если одна, то за ней другая. Только так оттуда и можно смотреть сюда, вечером после 8, мигая. Небо выглядит лучше без них, хотя освоение космоса лучше, если с ними. Но именно не сходя с места, на голой веранде, в кресле. Как сказал, половину лица в тени пряча пилот одного снаряда, жизни, видимо, нету нигде, и ни на одной из них не задержишь взгляда. В городке, из которого смерть расползалась по школьной карте, мостовая блестит, как чешуя на карпе. На столетнем каштане оплывают тугие свечи, и чугунный лев скучает по пылкой речи. Сквозь оконную марлю, выцветшую от стирки, проступают ранки гвоздики и стрелки кирхи. Вдалеке дребезжит трамвай, как во время она, но никто не сходит больше у стадиона. Настоящий конец войны — это на тонкой спинке венского стула платье одной блондинки, да крылатый полет серебристой жужжащей пули, носящей жизни на юг в июле. Около океана, при свете свечи, вокруг поля, заросшее клевером, щавелем и люцерной. Вечеру у тела точно ушивы рук дотянуться желающих до бесценной. Упадая в траву, сова настигает мышь, беспричинно поскрипывают стропила. В деревянном городе крепче спишь, потому что снится уже только то, что было. Пахнет свежей рыбой, к стене прилип профиль стула. Тонкая марля вяло шевелится в окне, и луна поправляет лучом прилив, как сползающее одеяло. Ты забыла деревню, затерянную в болотах, занесенной губернией, где чучел на огородах отродясь не держат. Не те там злаки, и дорогой тоже все гати да буераки. Баба Настя поди померла, и Пестерев жив едва ли, а как жив, то пьяный сидит в подвале, либо ладит из спинки нашей кровати что-то, говорят, калитку не то ворота. А зимой там колют дрова и сидят на репе, и звезда моргает от дыма в морозном небе, и не в ситцах в окне невеста, а праздник пыли, да пустое место, где мы любили. Стихотворение мое немое, однако тяглое, на страх поводьям. Куда пожалуемся на ярмо и кому поведаем, как жизнь проводим? Как поздно за полночь, ища глазунью луны за шторами, зажженной спичкою, вручную стряхиваешь пыль безумия с осколков желтого оскала в пищу. Как эту борзопись, что гуще патоки там не размазывай, но с кем в колене и в локте хотя бы приломить, опять-таки ломоть отрезанный, стихотворение. Темно-синее утро в заиндевевшей раме напоминает улицу с горящими фонарями, ледяную дорожку, перекрестки, сугробы,
Толчею в раздевалке в восточном конце Европы. Там звучит Ганнибал из худого мешка на стуле. Сильно пахнут подмышками брусья на физкультуре. Что-то черные доски, от которой мороз по коже, так и осталось черной. И сзади тоже. Дребезжащий звонок серебристый иней преобразил в кристалл. Насчет параллельных линий все оказалось правдой и в кость оделось. Неохота вставать. Никогда не хотелось. С точки зрения воздуха, край земли всюду, что, скашивая облака, совпадает, чем бы ни замели следы, с ощущением каблука. Да и глаз, который глядит окрест, скашивает, что твой серп поля. Сумма мелких слагаемых при перемене мест, неузнаваемые нуля. И улыбка скользнет, точно тень грача, по щербатой изгороди, пышный куст шиповника сдерживая, но крича жимолостью, не разжимая уст. Заморозки на почве и облысенье леса, небо серого цвета кровельного железа. Выходя во двор нечетного октября, ежась, число округляешь до «Ух ты, бля». Ты не птица, чтоб улетать отсюда, потому что, как в поисках милой, всю-то ты проехал вселенную. Дальше вроде нет страницы податься в живой природе. Зазимуем же тут, с черной обложкой рядом, проницаемой стужей снаружи, отсюда взглядом, наколов на буквы пером слова, как сложенные в штабеля дрова. Всегда остается возможность выйти из дома на улицу, чья коричневая длина успокоит твой взгляд подъездами, худобою голых деревьев, бликами луж, ходьбою. На пустой голове бриз шевелит ботву, и улица вдалеке сужается в букву «У», как лицо к подбородку, и лающая собака вылетает из подворотни, как скомканная бумага. Улица. Некоторые дома лучше других, больше вещей в витринах. И хотя бы уж тем, что если сойдешь с ума, то во всяком случае не внутри них. В памяти, как на меже, прежде доброго злака маячит плевел. Можно сказать, что на юге в полях уже высевают сорго, если бы знать, где север. Земля под лапкой грача действительно горяча, пахнет тесом, свежей смолой, и крепко зажмурившись от слепящего солнечного луча, видишь внезапно мучнистую щеку клерка, беготню в коридоре, эмалированный таз, человека в шляпе, сводящего хмуро брови, и другого со вспышкой, снимающего не нас, но обмякшее тело и лужу крови. Если что-нибудь петь, то перемену ветра, западного на восточный, когда замерзшая ветка перемещается влево, поскрипывая от неохоты, и твой кашель летит над равниной к лесам Дакоты. В полдень можно вскинуть ружье и выстрелить в то, что в поле кажется зайцем, предоставляя пуле увеличить разрыв между сбившимся напрочь с темпа, пишущим эти строки пером, и тем, что оставляет следы. Иногда голова с рукою сливаются, не становясь строкою, но под собственный голос, перекатывающийся картаво, подставляя ухо, как часть кентавра. И при слове «грядущее» из русского языка выбегают мыши, и всей оравой отгрызают от лакомого куска памяти, что твой сыр дырявый. После стольких зим уже безразлично, что или кто стоит в углу у окна за шторой, и в мозгу раздается не неземное «до», но ее шуршание. Жизнь, которой, как даренные вещи, не смотрят в пасть, обнажает зубы при каждой встрече. От всего человека вам остается часть речи вообще, часть речи.
Я не то что схожу с ума, но устал за лето. За рубашкой в комод полезешь, и день потерян. Поскорей бы, что ли, пришла зима и занесла все это. Города, человеков, но для начала зелень. Стану спать, не раздевшись, или читать с любого места чужую книгу, пока вместо остатки года, как собака, сбежавшая от слепого, переходят в положенном месте асфальт. Свобода — это когда забываешь отчество у тирана, а слюна во рту слаще халвы Шираза. И хотя твой мозг перекручен, как рог барана, ничего не каплет из голубого глаза.